Добрый день. Добрый день, Виталий. Как вам обращаться, Дмитрий? Добрый день, Дмитрий. Попробуем пообщаться? Можем попробовать, но я периодически смотрю вас, очень интересно. Так я может, сам скид... какие-то вопросы есть интересные. Я вам задавал как-то, вы мне на него исчерпывающе ответили. Я молодец. Да. Хорошо. А, кстати, скажите, пожалуйста, вы будете, как бы преподаете сейчас историю? А собираетесь или уже все, карьера закончилась? Все, закончилась. Я понял. Я только принимаю участие в написании учебников. Все. О, это... А для каких классов? Для седьмого класса. И там еще и ЗОШ это делаем. Для шестого класса, для седьмого класса. У меня сейчас Ребенок в четвертый класс идет, и я думаю, что как раз к седьмому классу, думаю, попадется ваш учитель. Если ваш учитель выберет. Потому а, что да, у нас же такое? система до пяти. У нас в каждом классе пять или шесть авторских коллективов выигрывают конкурс. И учитель тогда угу. выбирает тот учебник, который ему ближе. Я понял. Это не обязательно. Ну, я хотел бы, честно говоря, почитать ваш учебник. Ну, это не проблема, ну, они просто... все в PDF-формате есть в интернете. А, даже так. Но есть Я государственная понял. структура, называется ИМЗО. Институт угу. модернизации из места освиты. И там выкладывается, после того, как учебник напечатан в бумажном варианте, выкладывается PDF-вариант учебника. Кстати, вспомнил еще одну сказать, движуху. Хотел вас поблагодарить за то, что вы большинство военных рассказали про дурок армию потому что я сам в этой движухе все спасибо тогда вам тоже все удачи хорошего дня ну, до свидания о чем общаетесь да все об обо всем прям да прям обо всем обо всем об СВО а, СВО, господи, и что там ясно по СВО? Хотелось бы узнать, какие у вас там новости Вы же в центре. Э, то есть в интернете новостей вам мало. Это же фейк, это же, наверное, фейк. Так уважаешь, наверное, критическое мышление, есть молодой человек. Не, не, не. Просто когда а, включаешь Украину, они мышления. рассказывают про Россию прям. А -а -а. все последние новости. Ну я не рассказываю о России, последние новости, мне ваша Россия нафиг не нужна. Понятно. А чё так? То что так, потому что агрессор. Что а почему не воюете сами? А возраст там не вышел. А вы, я так да. понимаю, из окопа сейчас сидите? Нет. А, нет. Вы же понимаете, что ты играл в оба ворота. Это да. Ну, ну, так что там по СВО? Цели СВО как бы достигнуты на четвертом году или на каком там году? Куда спешить? Ага, я понял. План СВО предвидел вторжение в Курскую область. Еще вы мне расскажите. Украинских войск. Да, у вас же победа, вы же там заняли. Не, подождите, план СВО как бы написано там, что там на, в 24 году в августе украинские войска вторгаются в Курскую область. Нет, конечно. Нет, конечно. Поэтому и спрашиваю. А хотя? Достигнуты ли цели СВО? Что-то типа этого, наверное, предполагалось. Наверное, предполагалось. Как говорил Путин, мы начали войну, чтобы война не пришла на территорию России. Ну, как бы да, логично. Вот она пришла. И шо? Очень коварные люди. Очень коварные. Коварными людьми воюем. Очень. Вы прям простодушное россияне, а мы коварные украинцы. Согласен ну, да. с вами полностью. Нефиг было вторгаться. Ну. Мы не вторгались? А, вы не вторгались. В СВО объявили Ирану. Нет. А кому? Украине. Ну. Украине. Чтобы что? Чтобы мы вторглись в Курскую область в 2024 году. Ну, а вы считаете, что это уже все, конец? Нет, это не конец. Но СВО не уже нет. давно не СВО. Mm -hmm, Оно возможно, и с самого начала да. не было СВО, как бы. И что? И ничего. Зачем вы вторглись на территорию? А у вас кто-нибудь воюет? У меня воюют с с мои студенты городской? бывшие, мои ученики. А, вы даже преподаватель? Да. Чего так? Да. Понятно, это, это интересно просто. Ну, И вы верите, что Украина ваша победит? Конечно. Да? Конечно. Ну, ваше же не получилось за три года СВО цели свои выполнить. А там что было написано, что три года она будет? Идти. А там было написано, что очень быстренько ваши ваши вот эти вот белорусские этот Бюллет говорил, что ну что ж там внутри дня, сука, там украинская варша, Симоньян, там орала и все остальные приближенные к телу. Что кричали? Напомнить, да? Киев за три дня. А что там говорят, что вы взорвали газопровод? Говорят, что Москве... там у я. да, есть там Украина Не... с последствием в Германии. за 80 метров. Так подождите, вы там зачем СВО-то начали? С аквалангистом найдут, разберутся. Так начали, ну это же понятно. Что а, чтобы не взорвали не Северный поток, вы начали своего. Нет. А зачем вы его начали? Ну, ну вы же знаете, ну, что, что Ну, что-то скажите, пожалуйста. Что, а у вас там что, стрим или что? Нет, у меня не стрим, у меня запись. Нет. А, запись? Конечно. Я же вам нового ничего не скажу, то, что сказал Путин. Не важно. Мне интересно, что русские говорят. Либо повторяйте Вы же проводили телевизор. геноцид. Это был Подождите, геноцид ваших, Либо телевизор Нет, здрасте, как? Ну, то вы говорите, давай говори, а то теперь останавливайте. Нет, нет, не, давай, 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 продолжай. Как это вот у вас толпа вышла там в Киеве на площади? Они все хорошие, да? Против власти, против законной власти. А, а вам какое собачье дело, а что наша толпа людей? вышла? Нет, так я же вам рассказываю. Вы же мне сказали, расскажи. А, давай, цели СВО рассказывай. Нет, ты рассказываешь мне про Майдан. А ты мне цели Сво озвучь, пожалуйста. Так я ж к этому и подхожу. Не надо подходить. Вот какие цели вызываете? Сво? А ну, не ты невозможно. можешь ответить я на тебе вопрос? Какие? Я, ну, Слушай, ну, я ж тебе не нет, нет, нет. нет, а ты будешь рассказывать жене, какие цели Сво. Напомни, а почему тут твоя жена? Напомни мне, пожалуйста. Хочешь, чтобы я еще с твоей женой пообщался? Напомни ты мне, извиня. пожалуйста, цели Сво. Слушай, ну я ж тебе ничего дополнительно не скажу. Ты же ну напомни, мы с тобой обсудим эти цели. Давай вспомним цели СВО. Не, подожди, давай. Давай, если... вспомни. Не, не Не-не-не-не-не, уходи от вопроса. <с <с цели не, не, СВО, не. давай, вспоминай. Ну, ты же знаешь, прекрасно. Не получается, да? Что у тебя какой-то вопрос был. Так, ты же не даешь говорить. Не, у тебя вопрос был, я тебе отвечу. Вопрос, ты на мой вопрос не, не ответил. Я тебя спросил, цели СВО? Ты начал круги, вокруг да около ходить. Нет, да почему? я тебе прямо сказал. Цели я СВО. Назови, пожалуйста, хочешь, цели СВО. Слушай, ну я тебе повторю то же самое, что... Ну, сказал, повтори, тебе, пожалуйста. Ну, потрудись немножко. Зачем? Для чего? Понял. Тогда свой вопрос задай. Как там с вашей просрочкой? Что у вас там? Что такое просрочка? Просрочка? Да. Это ваш просроченный. Нормально. Президент ты имеешь в виду? Да, президент. А чё, ну, дальше он исполняет свои обязанности до новых выборов. Что не так? а да, он имеет право. Что, что? Ну, он, он имеет право это делать? Да, имеет право, потому что военное положение. А по закону о да, военном положении дело. у нас военное положение каждые 90 дней Верховная Рада объявляет. А в, во время военного положения по закону не проводятся выборы. Ну. как твой? Все, э, ну я Я ответил. Ты можешь как бы можешь комментировать, может нет. Как ваш, который 25 лет правит? Все по закону же, правильно? Мы его переизбирали. Все, молодец. Переизбирали. Так я ж ну, я ж не против. Вы его переизбирали, не вопрос. Так как да. ты думаешь, твое личное мнение? Каковы причины СВО? Ну, я ответил, геноцид проводили людей в Донбассе. на Донбассе. Геноцид на Донбассе. Все, спасибо. У тебя ко мне какой-то вопрос есть. Нет, почему? Нету, да? Ну, ты же зашел. Вы интересно. Украину. Ну. А какой у вас предмет? вы преподавали. Преподаватель чего? Истории. О, -о, -о ничего себе! Если вопросы по истории, я попробую ответить. Ну, расскажите мне, вот про украинскую. Не, вопрос историю. задай. Не расскажите мне. Я тебе же лекцию читать не буду, ты же пойми. Не тот формат. Какой-то конкретный вопрос. Это почему вот Бандера становится О, вашим героем? Бандера, супер. Потому что Бандера боролся за независимую Украину. Что не так? Ну, почему с... у тебя ну, э, претензии к Бандере? Можешь объяснить? Потому что он возглавлял этих людей, направлял на убийство сам. Каких был... людей? Украинцев. Возглавлял Бандера, возглавлял украинцев. Ну да. Замечательно. Какую организацию он И возглавлял? И сам он участвовал. Какую он сам организацию участвовал. он возглавлял? ОУН. ОУН. Так, уже ближе. И? Ты там хотел что-то сказать? Ну он сам участвовал в нескольких террористических актах. Где? В Польше. Он не участвовал, он организовывал. Ну а участвовал и организовывал, как бы то не одно и то же. Нет, да? конечно. Участник и организатор и пособник. Но если бы ты изучал основы какие-то юриспруденции, то есть понятие участник, есть организатор, есть пособник и так дальше. Там четыре, как минимум, категории есть. Ну или не доходит, Короче, или надо объяснить. Подожди, какие претензии у тебя к бандере? Претензии? Ну да, ты же сказал, что Бандера наш герой, это плохо, по-твоему. Ну, сколько было убийств, сколько было... Сколько, приведи пример. Вот приведи пример, сколько... Я же вам сказал, он участвовал в терактах, он... Как не участвовал, я тебе еще раз говорю. Ну, организовывал. Организовал теракт на министра внутренних дел Польши Пиратского, Боже. да. да. И... Ну, так И надо возглавля... же понимать причины. Наверное, или просто так от отнефить делать. Ну, польши, понимаешь, это поляки могли выдвинуть претензии. Ты же русский, тебе какое дело. Так он же выступал и против русских, он выступал он против, против всех, советской и, власти, и, да, выступал, и, да. а не против русских. Ты как-то не понимаешь разницы между властью Слушай, и вот я и народом. знаю, что историю можно переписать как угодно. Не, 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 нет, не нет, не уходи на переписывание а, истории. А давай, на, давай хожу. Бандерой разберемся. Я не хочу Прив... как? приведи какой-то в... пример, его что использовали... он... Ну, ну. Его Гитлер, его использовали прям по назначению. Как? Его нужен был для чего? Для борьбы. Как? Да. Он а как сидел 40. Подожди, как ну, его использовали? Ну каким подожди. образом. Но если он убивал людей, как Где это и когда ну, он вот, убивал он. людей? Он был организатором теракта против пиратского. С 41 по 44 год сидел в немецком концлагере где и когда Бандера убивал но Это не людей. совсем был немецкий концлагерь, это было... А, не совсем... это не совсем, это не Заксенхаузен был, ну конечно. А что у него было, у него было не Зак... Нет, этого не было, он а сидел так, в специальном нет. бараке, потому что он политический деятель, которого немцы хотели использовать, но не использовали. Вот в чем дело. Разницу чувствует, То есть, когда Гитлер и Сталин подписывают договор о разделе Восточной Европы, Сталин молодец вообще, золото. А когда Бандера не подчинялся Гитлеру, не подчинялся немецкой системе, так это он преступник и убийца, конечно. А как это он не подчинялся, когда а он... А как он мог подчиниться, 50, если он сидел с 1941 по 44 год выполнять... в концлагере? Как он мог что-то делать. Объясни мне, пожалуйста. А до что он сделал? До концлагеря он пытался Где провозгласить... Ты же задал вопрос, я пытаюсь ответить. До концлагеря пытался провозгласить независимую Украину в союзе с Германией. Но немцы не пошли на это. А Гитлер ну, и Сталин быть? подписали договор о разделе Восточной Европы, а 28 сентября еще написали договор о дружбе и сотрудничестве. Так это нормально. А Бандера почему-то у тебя плохой. Ты еще скажи, что Сталин плохой, а ну расскажи мне. Сталина, наш ты позитивно оцениваешь, надеюсь? Я хотел тогда спросить о, у вас не про Сталина, спрашивай. а про Хрущева. А, Бандеру мы уже отбросили. Ну, я понял ваше отношение, что ну, вы считаете отношения... его героем. А почему нет? Ты пока не доказал мне обратного. Потому что он возглавлял организацию. Которая боролась за что? Националистов, цель которые занимались чем? Убийцами. Цель организации. А какая разница? Если Большая это разница. Цель организации. Ну, цель. цель организации, чтобы вот вам потом СВО устроили. То есть ты не знаешь цель организации? Ну, борьба Конечно. за независимость. Борьба за, за независимость Украины. Как ты думаешь, можно бороться за независимость государства в белых перчатках? Конечно. Можно. Все. То есть всем нельзя? То есть всем можно, а Бандере нельзя. Я понял. Ну, ну, так Хрущев там что? Выдающийся курянин. Ну, возвращаем Родину в родные объятия. Почему он принял такое решение выпустить всех вот этих Бандеровцев? Потому что Дать хотел им... показать и... лояльно демократизм советской власти. И он не всех выпустил, ты ошибаешься. Не всех? Ну и было очень конечно. много. Их было Мало тысячи. того, в 89 году, по-моему, или в 90-м даже, это можно проверить, э, уже при Горбачеве расстреляли одного из э, деятелей ОУН. Сначала он отсидел. А потом его еще второй раз за то же самое якобы преступление при Горбачеве расстреляли. Ну, тебе это мало известно, наверное. Мне это даже неизвестно. А почему же, по твоему мнению, Хрущев отпустил Бандеровца? Ну, просто интересно. Так я же не знаю, об а, я интересуюсь. Для меня это было шоком. Для меня это было шоком. Он не просто их выпустил, все. а разрешил им занимать руководящие должности. Назови, пожалуйста, хоть одного бандеровца с руководящей должностью по... после Хрущева. Ну, ты чушь не несешь, могу? чувачок. Чему? Не знаю почему, потому что ты мало знаешь, наверное. Ну, кто у нас э, занимал должности бывшие бандеровцы? К, Главой колхоза был, что ли, кто-то? А это что ли? Это Не что было ни одного главы колхоза. У вас там, по-моему, ты можешь пример привести, или просто языком будешь такое? молоть. Подожди. Пример привести можешь, или просто так? так ляпнул я просто точно затрудняюсь назвать фамилию, но. Но ты точно очень, знаешь, очень что они за... руководящие должности занимали. Не, я тебе могу я привести просто... пример руководителя украинской повстанческой армии, даже сказать, какую он должность э -э, занимал при советской власти. Привести пример. Давай. Последний глава Украинской повстанческой армии, который был с 50 по 54 год, глава Украинской повстанческой армии. Василий Кук был библиотекарем. Офигенная должность. Руководящая книгами руководил. Глава УПА. А ты мне теперь пример приведи, а ты ж не помнишь, я понял. Ну, я бы что так глубоко не касался этого. Так но вот, вместо того, чтобы -то я напотеть, ты бы, наверное, б, глубоко, наверное, почитал бы что-то, а потом бы пришел сюда рассказывать о том, что бандеровцы, руководящие должности в Советском Союзе, занимали. По крайней мере, в приказе, который был. Давай издан. приказ. Открывай приказ. Поехали. Давай, чтобы предметно был разговор. Ну, по крайней мере, в приказе берешь. Мобилочку открываешь этот приказ, мы с тобой читаем его, и а у нас сейчас тут плохо работает поиск, интернет сбоит. Все у вас хорошо, не рассказывай. У вас даже с YouTube. Уже не, не свободная Европа. Ну, это и плохо, что вы не Европа. Хотя Шарль Де Голь мечтал о Европе от Атлантики до Уральских гор. Ну, как бы мечтателем оказался. Но там много всяких мечтателей поделить. Не, он не собирался ну, делить, он собирался объединять. Поделить это вы хотите и советская власть. Да, советская власть поля поляков а потом много вы... желающих. Ну да, поделили поляков в 1939 году. Кто с кем? Ну кто с кем поделил? Нет, я немножко хотел другое сказать. А, я ты... сказал, хотел сказать, что есть поляки, желающие разделить нашу страну. Э, найди Могу мне да, такого отдельного. поляка. Покажи мне ну, какую-то информацию из, из первых рук, кроме ваших пропагандонов. То есть вы все белые не, и пушистые? мы не белые пушистые, но когда типа тебя... Вот из последнего, Смотри, из последнего я если... могу сказать, вот товарищ Барель заявил, что Европа это сад, а все остальное это джунгли. Ну Барель Бор... там что-то и заявил, это его право. То есть когда у россияна, у россиянина спрашиваешь какую-то конкретику, ничего не может говорить. Ну ничего. Даже найти в интернете не может. Классно. Так, у тебя ко мне вопросы еще есть? Да нет, пока больше нет. Все. Катертью дорога. Давай. Курсом русского корабля. Або он, какие мій мои подписники, намагався троллить, або действительно, просто вот, мова пропаганды. Десь то что-то прочитал, руководящие должности, оказывается, Азгита Бандера, это занимали. Ух ты, ё! Там дворникам було проблемно влаштуватися з такою 58 прим, стаття 50 Карного кодексу от, про зраду Батьківщині. А він розказує про руководящі должності. Господи, прости.